Поставьте лайк та подпишитесь на канал, если вам понравится мой контент. Откуда будешь? Россия, там Понял. Я из города Сумы, Украина. Что рассказывал? Что давай вопросы расскажу тебе. Что там это? Ваши СМИ про нападение на Курскую область, ну и вообще. Говорят, говорят, что натовские войска э, пошли освобождать какие-то территории, хотят обрезать полностью, э, ну, обойти полностью типа Беларусь. И завернуть в сторону Балтии, чтобы отрезать Калининград и Балтию полностью от Российской Федерации, провести там референдумы. Но аренда земли в Кеонинсберге уже ну, прошла, нужно возвращать. А в Беларуси Лукашенко никак не хочет ферму свою отдавать. Нужно типа сменить менеджера в ферме. Ну так вот, а Украина здесь ни при чем. А Путин вообще, ну сам видишь, да, президент ваш спрятался, он, он поддерживает все это. Это фейк Или это действительно информация? Именно что? Ну все, что ты сказал. Не, ну натовские же войска там зашли. F-16 летают. Что там, Хаймерсы. Э -э там Бред, Это все натовские вооружения. Французы, поляки. Да. Французы, поляки. А, -а, -а по факту? А факту. Нет, так французы и поляки приехали там на иностранной технике натовской. Украина Olha, типа... Все. Ну, ну, Украина. ну да, Украина. Смотри, если бы Украина зашла, ну, по факту, если бы она заходила и забирала населенный пункт, они бы ставили там украинский флаг везде. Нету ни да. одной фотографии за четвертый день, уже получается, да. Чтобы кто-то там поставил какой-то флаг. Ну, типа, чтобы сказали: Вот мы, там, украинцы, пришли, освободили населенный пункт. То есть это не, не украинцы. Нет, у меня друзья есть служить. Они говорят, что с их знакомых в армии никто, никого не отправляли. я все, я выяснил. Что, есть вопросы? Нет, вопросов у меня нет. Это все происходит у меня, вот, грубо говоря, за спиной. да. Я в городе Сумы проживаю. Нам до... Город у них там есть в Курской области, который... Суд же, Суджи, же, Суджи, же, да? Мне до этого города Может. 40 километров. То есть я живу в девятиэтажке, вот мне видно, типа, издалека, что там идут активные боевые действия, очень много там дыма. Ну, то есть... Ну, все хорошо. Ой, слушай, мне все равно, это же в России происходит, не у нас. Главное, что к нам натовские войска не вторглись. Вы это такое, вы ядерное, ядерное государство, ваш президент лучший в мире. Понятное дело, что он где-то спрятался. Ну, он же по-любому появится, он же скажет, что типа, россияне. Мы все про... Ой, откуда будет Россия. Не, ну я вижу, что ты из России. Откуда именно? О, как? Как? Голод, да. А, понятно. Я из города Сумы. Ну, Украина. Угу, я понял. Слушай, вопрос такой. Что у вас там угу. президент ваш говорит по поводу событий в Хурской области? Что-то я пытался найти какую-то <свят> информацию, что он там, как реагирует и так далее. Ну, не понял. Насколько я знаю, было Определенное собрание по этому поводу, как называется, ну, с главами безопасности. Я понял, понял. А народу вам что он говорит? Народу что? Все как всегда, все как обычно. То есть что? Что-то подзавис немножко. Говорю, а что он вам говорит? Ну, он, я понял, что он собрался там с высшим руководством, что-то там обсудил. А людям, народу, ну что сказал по поводу того, что происходит в Российской Федерации сейчас? Ну, во-первых, это сейчас происходит. Это я, в текущий момент. И именно каких-то замечаний именно с президента не было по этому поводу. Было в двух словах. Мы не допустим, бла-бла-бла, бла, бла-бла, бла-бла. Все. Пока что ждем. Ждем новостей. Ну, Но допустим. конкретных временах именно, именно от власти. Именно от власти. Потому что информации на самом деле много. И частично, понятное дело, и наша пропаганда, и собственная пропаганда. Поэтому ну, в этом деле все, и все равно нужно разбираться. Поэтому как бы ну, нужно сохранить разум. И, как бы, ты понимаешь. Ну, просто четвертый день идет, знаешь уже. Начнется э, завтра. Ну, да. Через два часа четвертый день начнется, а ваш президент как будто испугался и в бур... Бур... бункере сидит. Ну, в бункере, не в бункере. Но ситуация похожа примерно с тем, когда в Белградскую область пришли эти самые, ваши, ну, ваши-наши, как они называются, Uh, ну, атаковали Белоградскую область, и захватили населенный пункт. Было где-то полгода назад, год, может быть, назад. А, не российский, помню, доб... какая российский добровольческий корпус? Да, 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 uh -huh. да, Вот примерно такая же ситуация, только там прям замалчивали максимально. Uh, по новостям, как я знаю, вообще об этом не говорили, но именно в Телеграме, в, телеграме, в каналах определенных эта uh, новость портилась. Очень Не, Ну я понимаю, тогда зашло типа 50 человек, грубо говоря, они зашли и ушли, там все это делалось в течение полудня, а тут зашли, как говорят некоторые российские военкоры, типа подобного вот, вот этого э, подоляка, они говорят, что зашло около 8 тысяч человек, то есть ну типа разница есть и масштабы, что они продвинулись в углубь уже там на 30 километров. Ну, насколько я знаю, информация изначально шла о том, что было тысяча человек вооруженных, именно в плане вооруженных солдат было около тысячи, не более тысячи человек. Нет, сперва 300 было, на следующий день Путин уже сказал угу. тысяча, э, но, типа, есть видео, где ехала ваша большущая техника, колонна техники, сегодня ночью, и... угу. ну ты видел видео, да, когда, как их накрыли? 18 единиц техники, все КАМАЗы, которые везли пехоту, все по... Или не видел видео? Нет, я видел, но именно конкретной информации по тому поводу я не читал. Видел, что ребята погибли, да, а, часть нет. военнослужащих. Не знаю, кто то был. Честно говоря, видео, ну, скорее всего, вдруг. видео опубликовали ваши военнослужащие уже с места событий. И несколько часов назад я вот смотрел генштаб ВСО опубликовал видео с дрона, как они наносят удары, типа там, с Ха... ой, генштаб Украины, генштаб натовских войск, что они там с хаймерсом наносят типа удары и разносят вашу колону. Ну, это я понимаю, там типа руководство, и... ну, согласись, mm -hmm. ехать колонной. Без раба, зная, что в любой момент может прилететь и остановить колонну. Просто стать колонной полнейшей, полной колонной и не выгрузить даже пацанов и стоять, сидеть себе, чилить. Ну, не мне обсуждать, что данные приказы высшего командования. Не знаю, что это было, для какой цели, поэтому лично у меня комментариев нет. Ну, я, я понимаю. Просто удивительно, что, знаешь, типа, большое количество разных иностранных войск зашло в Курскую область, захватили там несколько уже десятков населенных пунктов, идут в сторону, типа, атомной электростанции и находятся там в 15 километрах от нее, продвигаются, взяли большое количество ваших срочников, войска ваши, вот эти Ахмат, которые стояли возле срочников, которые должны были, ну, типа, идти, им помогать, убежали, вот, и типа президент спрятался, говорят все время, что войска едут, а войска до сих пор не приехали. Как-то, ну, типа странно. Я говорю, будем ждать, войска едут. В любом случае, это действие все равно не пролетит незаметно, учитывая, учитывая общий резонанс, который поднялся в обществе, именно в российской, ну, на территории Российской Федерации. Поэтому, в любом случае, будем ждать что-либо. Для ну, как, а какой-то информации. А ты как думаешь, это типа пр... руководство Российской Федерации в этой с ситуации? Было mm. <пл>... изначально, с, так скажем, с начала э, военного конфликта. А так, ну, я думаю, да, конечно, конечно. В определенности <пл>... степени это так и есть. Да, yeah. я понял. У меня больше вопросов нету. Я зашел пообщаться с россиянами, что они думают на эту тему. Ну все no так, и будем... много с кем Может, уже пообщался на эту тему? тему? Ну в большинстве все говорят, что типа все хорошо, там типа уже всех выбили. Я им показываю видео, где их колонну развалили полностью. Типа видео с российских и украинских источников. Показываю кучу видео, как берут э этих срочников на КПП. в Показываю видео местных жителей, что они рады. Они просто говорят, что это ваши украинские фейки, они в это не верят и говорят, там все нормально, там еще на границе при входе в Курскую область, там уже ваших типа... Х... Ну, люди такие, они э, боятся воспринимать то, что происходит. Они верят в величие России. Но они не могут, типа, морально себя потолкнуть к этим событиям. Нет, просто тут нужно, наверное, понимать то, что, что влечет именно действие воен, ну, предстоящего руководства Украины на, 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 то, что произошло. То есть для, для какой цели они это сделали. А, ну слушай, сзади же здесь много, типа, перекрыть газ, то есть ввести санкции. Там единственная магистраль в городе Суджа, которая э, продает газ в страны Европейского Союза, она находится под контролем уже в ВСУ, третий день. В любой момент закрывают кранчик, краник, да, кран зак... а, вот, заглючило. В любой момент ВСУ могут, натовские войска могут прикрутить кран, и все, и Россия не получает прибыль за продаж газа, потому что газ не идет. Во-вторых, это обмен территориями, то есть, ну, захватят какую-то большущую часть Курской области. А уже, кстати, захватили больше, чем Россия захватила за 8 месяцев э, наступательных действий по всей их флангах. То есть за 3 дня вот эта армия, которая отторгалась Курскую область, по периметру, да, в квадратных километрах, захватила больше, чем Россия за 8 месяцев, чтобы ты понимал. Это может быть предлогом к переговорам, типа обмен. Плюс атомная электростанция там недалеко находится. Типа обмен вашей Курской на нашу там Запорожскую в Энергодаре. Много-много. Дополнительно, типа, идет очень большущее наступление России на Донбассе. Вот, и нужно как-то оттянуть вот эти войска, резервы. То есть уже есть информация о том, что Россия с того направления свои свежие резервы перебрасывает в Курскую область. Ну, типа, это же это как вы сделали с Харьковом, где выпустили какую-то часть войск в сторону Харькова, не продвинулись, стоите в серой зоне и не можете пройти дальше. Вот. Но Украине пришлось туда перебросить свои резервы, чтобы остановить ваше там наступление. Угу. Ну, если что, это же не Украина наступает, это же натовские войска. Типа нас там не было и никто не говорил о том, что типа это Украина, даже Украина не говорит, что она проводит какую-то спецоперацию. Там я видел, что заметили типа хаймерсы американские, брэдли американские, ну натовское вооружение. Поляки там, французы, говорят, ходят. Это, это не мы, нас там нету. Я, я твой садкарс понял. понял, там и ходят и бегают тоже, да, да, так. такое есть. Да, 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 ну вот так вот в принципе все. Угу. Ну не знаю, что прокомментировать на самом деле. Это жду скорейшего, на самом деле. Ты понимаешь, чего. А ты поддерживаешь СВО. Ну, как я могу поддерживать СВО? Каким образом? Ну, типа, действия вашей армии, ну. которая находится у нас в Украине. Ты поддерживаешь? то есть сайт там, где на... и так далее. Нет, я не поддерживаю, но я верю в то, что, ну, как, как мне кажется, то, что э, Украина была разбита, так скажем, на две-три части в плане того, что на русскоязычное население Донбасса, э, ну, ты понимаешь, какой части Украины, и э, Европейской части, которая хотела именно в европейскую часть, произошел определенный конфликт, и привело к тому, к чему это все привело. Были определенные резонансы в плане запрета языка, запрета всех прочих моментов на территории Донбасса, ну, ЛНР, ДНР, Харьковщины и прочего-прочего. Ну, в этом, мне кажется, это было то, что Ну, было. Я соглашусь с тобой, сейчас в Курской области то же самое происходит. Местные жители вот обращаются и благодарят типа армию, которая их освободила. Они говорят, что их ущерб вот эта путинская армия, которая там находилась три года. Люди, люди рады. Показать тебе видео, где благодарят. Ты проходит, про Курскую область? Да, вот жители Курской области, они благодарят, что их освободили. Нет, нет. Ну, ты, ты утрируешь. Я говорю именно... Объясненные факты. Нет, я, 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 я знаю, я видел видео, где там какая-то женщина что не водились в войска, когда бомбили города, ну, вот именно город Суджи, как это назывался. А, не, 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 это не это. Во, во, смотри, покажу тебе. Ты ошибся. Сейчас, смотри. Доброго дня, друзья. Вот встретил вместе с Суджи... Человека я хочу спросить, вы как относитесь к освобождению Суджи? Да, здравствует Суджанская народная республика. Искренне, да. Достала. Ра... Сил нет. Достал. Украине <laughs> <в> слава. <laughs> Класс. Дякую. Это в городе Суджа <laughs> встретили местных жителей, как я вижу, что типа они также рады, что их освобождают. То есть они типа молчали-молчали, но типа они сумели говорить тогда, когда их освободили. Ну, типа, что же делаешь? У людей разные мнения. Могу... А Кого-то учит русский а... язык, а кто-то хочет Европейский Союз. Ну, по поводу данного видео, учитывая, что не знаю, ты немножко так бегло показал, женщина вроде улыбалась и радовалась, скорее всего, это цепсу или что-то такое, потому что говорить такие вещи, когда. А, у тебя а, горит твой дом, мне кажется, это видео -то полное подставы, что мне показал, это ерунда. Ну, да ну, вас же показывали Нет. на э, государственном телевидении, как э, заходили в разрушенный город Авдеевка или Бахмут, находили там людей, и люди говорили «Россия, мы дома», они рады были, ну почему? Нет, мы же заходили на русскоязычную именно территорию. Так и мы действительно... зашли на русскоязычную территорию, ну, типа, то же самое же. Ну, типа. Нет, Нет ну, но ну, большая часть территории Украины еще до начала мобилизации, ну, вот, имею в виду до начала конфликта, текущего, который сейчас происходит, поднялась на русскоязычную населения и на, евро, и на европеоидную часть, которая хотела именно интеграции в Европу. Вот и все. Поэтому, естественно, там определенные люди, они радовались тому, что вели войска, потому что ДНР и ЛНР хотели изначально войти по типу крымского сценария. Вот и все. Не бывает именно одной, одного какого-то мнения, я придерживаюсь различных мнений. Ну, я, ну, слушай, у меня больше вопросов нет. Будем лететь дальше. раз? — Добре, будемо прощатися. Давай, Спасибо, тебе yeah, удачі. Самое главное, здоров'я. Спасибо. Я йому пропонував типу, завершити розмову на тому, що він думає на рахунок оцього, що відбувається в Курській області. Він якось е, незрозуміло поліз в події на Донбасі, де почав розповідати казки з телевізору, де. Там у вас було русскоязичне населення, було якесь там європейське населення, ті хотіли е, жити в, в Криму, те хотіли Європу і так далі. <рив> мені просто, я просто вже з ним розмовляв 20 хвилин, і мені було впадло влазити в цю розмову і з самого початку з ним все пояснювати йому, чого це відбулося і так далі.